А еще у меня возникла странная идея. Выйти в море на рыбацком судне. Рыбаки ходят на рыбную ловлю, что водится только на Тасмании. Правда, ловят они далеко от берега. 6 часов ходу. Притом в тех местах судно, как пушинку, бросает на волнах. Далеко еще? Да, далековато. Очень далеко. Я уже еле на ногах стою. Такая качка, что сердце из груди выскакивает. Неужели у вас нет морской болезни? Нет, я давно забыл, что это такое. И у вас нет морской болезни? Да нет, главное спокойствие. Это все в голове. Подумаешь, ох, как мне плохо. Пиши, пропало. А надо не думать об этом. Отвлечься. У меня нет морской болезни, у меня нет морской болезни, у меня нет морской болезни. Однако море не слишком тихое. Да, не слишком. По шкале от 0 до 10 сколько, по-вашему, баллов? 4. По мне так все 8. И каков объект вашего промысла? Кого именно вы ловите? Гигантских крабов. Они впрямь гигантские? Бывают гигантские. Ну какие? 13 килограммов. 13 килограммов один краб? Один? Да, случается. А по размеру какой он? Всего один краб? Ну да. С ума сойти. Это самые большие крабы в мире? Думаю, да. Смотри. Вот они, крабы. Громадные? Это большие или маленькие? Маленькие и средние. Между мелкими и средними? Да. О-ля-ля, ну и звери. И это средний? Да, это средний. Ну и ну. Вид у него, прямо скажем... А он может нанести травму клешнями? Да, они у него сильные и острые. И вы не боитесь? Нет, он спит. Спит? Да. Да ну, от чего он уснул? У вас явно хорошие отношения с крабами. Они на вас не нападают? Нет, они меня любят. А почему же он все-таки уснул? Потому что его достали со 100-метровой глубины. А, то есть у него шок? Да, они все в шоке. Ясно. Бедные. А у них такой же вкус, как у мелких крабов? Нет, они на вкус лучше, да? И кто ест таких крабов? Китайцы? Китайцы? Они их так любят? Они любят красный цвет. Вот как? Он приносит счастье, неужели? А скажите, вот сейчас они в сетках. Как вы их ловите? Приманку кладете? Коровьи ноги. Коровьи ноги, да. Но надо же, коровьи ноги. Чего только на свете не бывает. Коровьи ноги с копытами. Краба на 100-метровой глубине любит коровьи ноги? Да, это лучшая приманка для крабов. Что, в самом деле? Ну да. Но как вы поняли, что крабы на 100-метровой глубине любят коровьи ноги? По опыту, с течением времени. Окей. Вряд ли на глубине в 100 метров природа подбрасывает им коровьи ноги. Нет. Вам очень нравится ваше ремесло? Не может быть.
Странно. Странное ремесло у вас. И вы странные люди. Да, мы странные. Более чем. Знаете, я бы не смог быть рыбаком. Честно скажу. Никогда бы не смог. Это не каждому дано. Мне точно нет. На обратном пути, мучаясь морской болезнью, я понял, почему всегда предпочитал поезда пароходам. Итак, возвращаюсь на твердую землю и продолжу мой путь по рельсам Австралии. Декорации меняются. Впереди самый густонаселенный город страны – Мельбурн. Рельсы Австралии – это старая история. Трамвай в Мельбурне появился в 1884-м. И представьте, трамвайная сеть Мельбурна самая обширная в мире. Не лишне поездить по этим рельсам и посмотреть город. 250 километров путей, свыше 400 остановок, 1400 вагоновожатых. В Мельбурне трамваем можно доехать всюду. Он как бы часть души Мельбурна. Городские власти не убирали трамвайные линии с 19 века. Всегда находились противники. Идеально для осмотра города. Парламент штата Виктория, вокзал Флиндерс-стрит. Мельбурн – уютный, тихий город, где встречаются самые необычные профессии. Я, например, встречаюсь со змееловом. Не всякий день доведется увидеть змеелова. Как правило, они обитают в джунглях, в лесах, но никак не в пригороде Мельбурна. Это уж слишком. Мало того, его зовут Реймонд, этого змеелова. Имя совсем даже не из диких краев. А, вот и он. Змеелов очень точен. Добрый день! Как дела? А ваши? Мы поедем вместе? Да, садись. Чувствуй себя как дома. Филипп. Реймон. Реймонд. Реймон. Реймон, рад познакомиться. Мне нравится, как говорят Реймон на австралийский манер. А вы что предпочитаете? Все любят Реймона. Все любят Реймона. Именно вас любят или Реймона вообще? Меня. А почему? Я человек-змея? Вы человек-змея. Да, это правда. За это все любят Реймона. И в этом квартале все вас знают? Не только в Мельбурне. Я известен во всем мире. Во всем мире? Да, но сейчас мне поступил вызов. Надо поймать змею. К человеку в дом заползла змея. Надо ехать и ловить ее. Поехали. И много таких вызовов вам поступает? Да, в сезон бывает до 30 в день. 30 в день? А почему в этом районе так много змей? Дело в том, что население Мельбурна 5 миллионов, поэтому многие могут наткнуться на змею. Это же лесистый регион, и он кишит змеями. Недавно я выловил 7 змей в одном бассейне. 7 змей решили искупаться. Представляете? Ужас! Это опасные змеи. Если найдешь змею в Мельбурне, будь уверен, она опасна. Тут 9 из 10 змей могут убить. Если тебя в Мельбурне укусила змея, мчись в больницу, сломя голову, иначе умрешь. Змея не хочет тебя жалить, но она всего лишь хочет уползти. Но если ты перешел ей дорогу, или же грозишь ее убить, она обязательно ужалит. Значит, не так уж легка жизнь в Мельбурне. Выходит, у всех жителей Мельбурна есть телефон змеелова. Да, мне звонят.
Все знают мой телефон. И меня все знают. Приехали. Стало быть, тут гуляют змеи. Да, сейчас мы ее поймаем. Пойдем со мной. Вы тоже змеелов, месье? А вы человек-змея? Это я. Она там, здоровая. Где? Там, там. Добрый день. Он ушел? Испугался своей змеи? Идем. Идем со мной. А где змея? В комнате. И это в порядке вещей, что змеи заползают в спальне? Да, иногда бывает. Иногда. Это зависит от погоды. Правда? И сейчас погода змеиная? Сейчас у них спячка, они ищут место, чтобы заснуть. Потому она и забралась в спальню. Можно подойти? Пусть он первый войдет. Она вон в том углу. Вон там. Здесь? Да. Хорошо. По-вашему, это опасная змея? Да, да. А можно мне войти? Можно. Хотя нет. Стой там. Там. Там? Не подходи. Я посмотрю. Под кроватью. Угадай, что я нашел? Где она? Нигде. Там ничего нет? Пока я ничего не вижу. Нашел. Где? Вон, в углу. Сейчас вытащу. Вот так. О, ля-ля, какой ужас. Но это же кошмар. Нет, нет, я этого не вынесу. Я боюсь. Она же могла... Она могла заползти прямо в спальню. О, ля-ля. Она пытается вас укусить. Как у вас получается избежать этого? Нужен ласковый подход. По-моему, она это не ценит. Не думаю, что она ответит на вашу ласку. Ответит. Смотри, ее не рука моя пугает. Она не руки боится, а головы. Видишь? Она смотрит на мою голову. Вот. А вас никогда не кусали змеи? Было несколько случаев. Но ничего серьезного. О, ля-ля, какой ужас. Я умею с ним обращаться. Немного ослабил хватку, она даже не чувствует, что я ее держу. Она хочет укусить. Открыла пасть. Она великолепна. Ты не находишь? Да. Но опасно? Да, ее укус смертелен. Правда? Да, смертелен. Укус ее смертелен, точно. Третья в мире по опасности. И вам что, ничуть не страшно? Страшно? Надо быть безумцем, чтобы заниматься этим. Это да. Никто на планете не идет в змееловок, кроме психов. Моими первыми словами были не мама и папа, а мамба и ада. Мамба и ада? Мамба — это вид змей. Да, они обе змеи. И ада — змея. Что, тоже? Ну вот, змея теперь в ящике. Хозяин стоит в 50 метрах. Вы надежно защищены. Да. Мне странно, что вы даже в лице не изменились. Это странно, согласитесь, что вы стоите с каменным лицом, когда у вас в спальне страшная змея. Это обычное дело. Серьезно? Да. И все так спокойно реагируют, как будто это вполне нормально. Все люди разные. Одни спокойны, другие с ума сходят. Одни вопят, другие сохраняют хладнокровие. А что вы потом делаете со змеями? Выпускаем на природе, в лесу. Вы их не убиваете? Нет, мы отпускаем их на свободу, пусть живут. Но тогда зачем вы так рискуете? Что вас в этом привлекает? Сами змеи. Но почему? Потому что они изумительны.
Ну ладно, убедили, браво. Вы занимаетесь этим важным и очень опасным делом с такой легкостью. Не так уж это опасно. Есть вещи и похуже. Вряд ли. Хорошо, спасибо вам большое. И тебе спасибо. Мне понравился Человек-змея. Он, правда, малость чокнутый, но такие люди необходимы. Простившись с ним, я невольно задаюсь вопросом. Когда змею выпустят, что помешает ей заползти в другую спальню? А сейчас я намерен сесть в легендарный поезд в городе Аделаида. Ради него одного стоило приехать в Австралию. Вот он. Это здесь. Он бесподобен. Он сулит приключения. Знаете, что особенно интересно в Австралии? Самые длинные путешествия здесь совершают не по морю, не по автостраде, а по железной дороге. В Австралии 2 легендарных поезда. Один пересекает ее с севера на юг, другой — с запада на восток. Это самая длинная дорога из Сиднея в Перт. 4352 километра. Вот поезд. Выглядит потрясающе. Называется «Индиан Пасифик». 4 суток на поезде, чтобы добраться из Сиднея в Перт. Я же сажусь в Аделаиде. Это 3 суток поездом. Надеюсь, тут хороший ресторан и симпатичные пассажиры. Скажите мне ваш номер вагона. Буква «П». Это здесь. Какой номер купе? Номер П3. П3. Так, вот, Филипп. Вы в купе номер 3. Хорошо. Это хорошее купе? Вроде ничего. Я буду вас обслуживать. Останетесь довольны. А ложа как у короля? Нет. Как у королевы? Нет. Меньше. Что, совсем маленькая? Маленькая, но очень удобная. Хорошо, спасибо. Вам спасибо. Купе слева. Здесь уютно. Пахнет старым деревом. 3. Ложа и правда не королевская. Вот оно какое. Так. А это, надо думать, санузел. С душем и с туалетом совмещенный. И вот что любопытно, я сразу сказал себе, что на пути в 1000 километров я ни секунды не буду скучать. Словом, ощущение такое, что мне будет хорошо. В этом коконе. Поехали. В этом поезде у каждого пассажира отдельное купе. А вот путешественники на длинные дистанции, вероятно, в основном туристы. Здравствуйте, можно я сяду? Пожалуйста. Добрый день. О, вы говорите по-французски? Да, немного. Немного. И как вам путешествие? Просто замечательно. Вам нравится этот поезд? На вашу верхнюю полку забраться сразу не получится. Особенно если с багажом. Лучше не брать с собой много багажа. Но кормят хорошо. Напитки превосходные. Вы не французские. Повторить этот путь вряд ли придется, так что надо его ценить. У нас возникло чувство тесной общности. За окном нет ничего. Все развлечения внутри между нами. Ясно. По-моему, люди, готовые провести 3 суток в поезде, все как один милые. О, да.
Однако пейзаж за окном просто невероятный. Часами, часами, сотнями километров. Ничего. Ни дорог, ни заборов, ни рек, ни лесов, ни гор, ни деревьев. Ничего. Абсолютно ничего. Сплошь, сплошь равнина. Равнина, равнина до бесконечности. Притом в Австралии полно обозначений для такой картины. Здесь, например, говорят «сухая, словно кость». Или, скажем, «back of beyond». Это трудно перевести. Представьте себе дальнюю даль, а это еще позади нее. И еще «behind the black stump», то есть «за черным пнем». Короче говоря, надо быть австралийцем, чтобы это понять. Вопрос номер 7. Как назывался дирижабль, потерпевший крушение в 1937 году? Остановка Кук. Да, очень странно. Такое впечатление, что ты в полной изоляции. Я думаю, чтобы понять, что такое уединение, надо побывать в Австралии. Поди туда, не знаю, куда. На все 4 стороны пустыня, бесконечная равнина. И вдруг, откуда ни возьмись, станция, хотя ближайшее поселение в 5 часах пути, а ближайшая больница находится в 12 часах. И тишина. Только ветер и щебет птиц. Так скажите на милость, зачем нужны эти станции через каждые 30 километров гигантской железнодорожной линии, притом вполне оборудованные, ставшие вот такими небольшими городками, где живут не больше 200 человек посреди пустыни? А поскольку поезда ходят все реже, народ мало-помалу уезжает отсюда. На сегодняшний день остались немногие. Вот здесь живут всего 2, и тех что-то не видно. Но тут очень мило, если б не мошкара. Мух намного больше, чем жителей. Маленькая точка посреди громадной плоской равнины, и проложенные на ней рельсы вытянулись в длинную прямую линию. Самую длинную в мире. 478 километров. Совершенно прямую. Ни единого витка. Даже австралийский астронавт видел эту прямую линию из космоса. Она показалась ему ресницей великана. Добрый день. Вы австралиец? Большего австралийца, чем я, не найти. Большего, чем вы, не найти. А как определяется истинный австралиец? Безалаберный, работящий, беззаветно преданный друзьям. Все это вместе взятое. И как истинные австралийцы относятся к таким местам? Эти затерянные уголки Австралии, по-вашему, места отдыха или достопримечательности? Как по-вашему?
Здесь можно расслабиться, но не слишком, поскольку то и дело комар укусит или змея. Тут есть змеи, значит, одному бродить опасно? Да, и заблудиться можно. Ступил 2 шага и уже не знаешь, где ты. Как выбраться из этого пекла? Нельзя забывать, что мы в Австралии. Телефоны работают не везде. Надо соблюдать осторожность. Никто вам не поможет, так что запаситесь водой, горючим, проверьте исправность машины и не совершайте опрометчивых поступков. Будьте разумны. Лучше проезжать опасные районы на комфортабельном поезде со стаканчиком напитка и блюдами австралийской кухни. А вы с какой целью отправились в этот путь? С целью познакомиться, пообщаться с новыми людьми. В пустыне вы надеетесь встретить много людей? Какая разница, где общаться с людьми? Ну что ж, счастливого пути. Большое спасибо. Не сомневайся, мой путь будет счастливым. Какое чудо. Ужин. В ночи рядом с поездом, среди пустыни, под луной. Это просто фантастика. Превосходно. Здорово. Тут целая армия трудится на полной скорости. Это приятно. Вы куда-то торопитесь? Да. Куда? Чем быстрее обслужим, тем больше радости доставим людям. Ну надо же. Вы трудитесь, не покладая рук, а там вон музыканты репетируют. Не знаю, где примоститься. Лицом к поезду или к пустыне? Наверное, лучше к поезду. В итоге я сел лицом к пустыне, чтобы сидеть рядом с моим новым другом. Мне нравится ужинать под открытым небом. Да, это очень приятно. Не жарко. Места красивые. Люди симпатичные. Деревья вокруг. А взглянешь на небо, видны звезды. Вот, посмотрите. Не так уж много. Нынче немного, обычно больше. Мы в Австралии часто глядим на небо. Это и есть жизнь по-австралийски. Да, это наш образ жизни. Мы любим пикники и вечером, и днем. Любим поесть. Часто устраиваем барбекю. И мне очень нравится этот банкет на природе, в пустыне рядом с поездом. По-моему, это классно. А котлеты из баранины понравились? Это австралийский барашек. Очень нежный. Австралия мне явно по вкусу. После долгой трапезы в пустыне я решил заглянуть в буш, чтобы прогуляться по этой красной земле, обладающей особой энергетикой. Здесь, в регионе Калгурли, в земле полно золота. Австралия в середине XIX века пережила золотую лихорадку, и сегодня она по-прежнему занимает 2-е место в мире по добыче. Здесь много приисков. Есть рудники 400 метров глубиной.
Золотоискательная страсть в крови многих австралийцев. Стоит погулять в отдельных районах буша, чтобы убедиться в этом. Вот, пожалуйста. Золотоискатель близко. Слышу звуки металлодетектора и вижу золотоискательницу. Вот, смотрите. Привет! Добрый день. Здравствуйте. Добрый день, как дела? Меня зовут Дейл. Очень приятно, меня Филипп. Очень приятно, Филипп. Вы, как я понял, ищете золото посреди пустыни? Да, мы это любим с моим другом. Он тоже где-то здесь. Так вы не одна. Мы каждые выходные здесь бродим. Это наша страсть. И многие в Австралии заражены этой страстью. Мы народ увлекающийся. И находите? Золото находите? Некоторые находят. И вы? И я нахожу. Но бывает, что несколько дней подряд пусто. Приходится много ходить. Я люблю блуждать в глуши. Эй, старина! Похоже, ты что-то нашел. Да. Пошли послушаем там. Привет. Привет, друг. Как жизнь? Ничего. Знакомься, это Пикар, мой партнер. Пикар. Пикар. Добрый день, Пикар. А много золота нашли? Слабый сигнал слышу. Начал копать, и вроде есть металл. Вот теперь смотрю, осматриваю. Значит, где-то здесь. Слушай, слышишь? Звук изменился. Стал прерывистым. Слушайся. Может быть, жила или россыпь. А может, самородок? Ага, размечтался. Возможно, это остатки жилы, которые разрабатывали первые старатели. Давай, Пикар. Продолжу поиски. Сколько часов вы можете провести за этими поисками? 6, 7, 8, 10. Пока не устанем. Или пока не захотим пить? Опять этот прерывистый звук. Дать тебе черпак, а? Я еще немного послушаю, милая. Боюсь, у меня терпения не хватит. Дело не в терпении, Филипп. Некоторые жилы слишком малы, а порой они не хотят открываться. И кто угодно может искать золото где угодно, или только хозяин земли? Надо соблюдать правила добычи. Разрешение на поиски золота здесь, к примеру, у нас есть. Если ты спросишь нас, можно ли проводить поиски на нашей земле, и мы разрешим, приезжай, пожалуйста. Так, все заметно нервничают. Филипп, возьми черпачок и зачерпывай понемногу. Пикар, замри, бери снизу. Вот так. Он запищит, если золото на черпаке. Тихо, не шуми. Пусть Пикар еще раз проверит. Есть. Кто знает, может, мы слышим твои часы. Встряхни черпак. Точно есть. Да он огромный. Теперь вот что надо сделать. Что надо сделать? Насыпь немного в руку. Еще чуть-чуть. Поводи по ней. Нет, черпаком. И резко отбрасывай. Так, Продолжай насыпать. как это волнительно. Нет, правда. А где напитки? Отметить надо. Я тоже волнуюсь. Давай. Дальше. Давай. У меня мороз по коже. Обалдеть. Ничего себе. Ну что, есть? И еще раз. Что-нибудь видите? Черт побери, я вижу. Ну, бери.
Вот этот? Боже мой, вы посмотрите, а? Какой здоровый. Это золото, золото. Да чего же хорош. Но какой здоровый. А ты думал? Видал, какой цвет? Бурый. Это от земли. Вот, полюбуйся. Смотри, не потеряй. Красота. Навскидку 4-5 граммов. Ты как думаешь? Пожалуй, 4. 4 грамма? 4 или 5, а то и больше. $95 за грамм. 5 на 95. 500 австралийских долларов. 500, а может и больше. Вы теперь не скоро покинете эти места? Не скоро. Невыразимое чувство ощущать самородок в ладони, смотреть на него, закрывать глаза и опять любоваться. Да, когда видишь его на черпаке. Возвращаю его вам, законным хозяевам земли. Он ваш. Великолепный. Мои новые друзья, золотоискатели, пригласили меня в свой лагерь. И я с удовольствием обнаружил, что они там далеко не одни. Да тут много народа. Да, вся семья и друзья. Привет. А они что, золото не ищут? Нет, мы любим золото. Золото все любят. Вы любите золото, только искать и не любите. Иногда ищем. Я пробовала. Но Очень утомительно. Лучше я буду хранить золото, которое они находят. вот как. Я бы тоже это предпочел. Вот именно. Сиди себе, отдыхай. А они пусть приносят добычу. Хоп-хоп, хоп. Ух ты, сказка. Это ты сегодня нашел? Да, Супер. Вот это находка. Филипп его откопал. Я разведал, а он поработал черпаком. У меня бы не вышло. О-ля-ля, бесовское золото. Креветки? Это вам. Мне? Креветки из пустыни? Нет, они из океана. Вкусно. Очень даже вкусно. Креветки с чесноком. Где же они его подцепили? Наступили на грядку? Все веселятся. Обманули дурака креветки с острым чили. Это жестоко. Это ваш папа? Да, У вас замечательный отец. это правда. Она мной командует. Я тобой горжусь. Ну, скажешь тоже. Он всю жизнь трудится. Каждый день. А где вы работали до ухода на пенсию? На рудниках. На золотых? Да. Пришел в 61-м, в 16 лет. Сначала плотничал, потом стал работать отбойным молотком. Он весил 35 килограммов. Кладешь его на плечо и врубаешься в скалу. Иногда взрывчатку закладываешь. И так я проработал 25 лет. Вот потому и ношу протезы на колени и на плече. И после такой трудной жизни все-таки ищете золото? Вы не разлюбили его? Найти что-то в земле спустя 2 миллиарда лет, стать первооткрывателем, вот что я люблю. И каждый самородок особенный, уникальный. Чокнутый, одним словом. Выпей кружку-другую чего-нибудь, и ты со мной согласишься. Это тебе. Я положил в шкатулочку. Какая прелесть. Большое спасибо. На память. Как это мило. Я очень тронут. Будь здоров, ковбой. Я тронут вашей добротой. Она светится у вас в глазах. Это невероятно. Он потрясающий, правда? Да!
Я опять еду в Индиан-Пасифик, с востока на запад, в той же приятной обстановке. Ваше здоровье. А вы почему выбрали этот поезд? Я возвращаюсь из Аделаиды. Командировки был. Возвращаетесь из командировки, решили ехать 3 суток? Я твердо решил не летать самолетом и всюду езжу на поезде. Для меня это важно. Я хочу замедлить ритм жизни и передвигаться с достоинством. Правда, это очень дорого. Вот в чем беда. А во сколько обходится такая поездка? Я даже говорить не хочу. Мало того, что дорого, еще и долго. Дешевле слетать на самолете в Европу и обратно, чем в один конец на этом поезде. Но все-таки хотя бы приблизительно. 1200 евро в один конец. Неимоверно. Да. Да вы смельчак. Мало того, что дорого, так еще и поезда ходят очень редко и очень медленно. Значит, вас не слишком торопят на работе. У меня гибкий график, большую часть работы я делаю онлайн. Я предпочитаю жить в мире небольших скоростей. Например, было бы здорово работать 4 часа в неделю и осовременить наши поезда, чтобы все имели доступ в интернет и работали в поезде. Я с вами солидарен. Было бы хорошо всегда путешествовать с комфортом, в оборудованных поездах, с интернетом, с хорошим рестораном, отдыхать в пути, а не нестись куда-то, очертя голову. Многие считают, что качество жизни страдает от гонки, и что его необходимо улучшить, чтобы наслаждаться каждым моментом. А как вам этот поезд? Прекрасный поезд. Очень нравится. Еще и потому, что в нем я чувствую себя моложе. Чувствуете себя моложе? Да, среди них я едва ли не самый молодой. И вообще, бесподобно пересечь на поезде всю Австралию. Пейзажи меняются. Вот и конец длиннющего пути. Мы потихоньку прибываем в Перт. До свидания. Счастливого пути! Спасибо. Вот и Перт. Конечный пункт. Проехав 4000 километров по югу Австралии, я сказал себе, что эта страна не укладывается ни в какие нормы. Все здесь ненормальное. Огромные расстояния, природа полная опасностей, изоляция, бесконечная равнина. А также способность австралийцев находить в жизни со всеми ее превратностями наслаждение, спокойствие, позитив. Австралия и поныне великое приключение.